Это караван Гаибека. Ну что ж, добро пожаловать. Вот он, Гаибек. А рядом Сатар, верно его пес. Стреляет без промаха, нож бросает так же ловко. Где этот Сатар? Сейчас увидишь. Вот он. Их много, а нас только 4. Максут, держи на прицеле Юсуфа, того, что впереди. Аркан, брошенный им, никогда не возвращается с пустой петлей. Навьючены все лошади, хозяин. На какой из них драгоценности, какую уводить? Это потом. А сейчас по местам. Мой выстрел будет для всех сигналом. Хорошо, хозяин. Все ясно? Ясно. А вы в обход. Хорошо. Паршивая собака! Не стрелять! Он мне нужен живым! Я вас прикрою! Отходите назад! Я живым! Слушаюсь! Теперь ты не уйдешь! Живым! Эй! Что у вас, доктор? Точнее будем знать после вскрытия. Но по предварительному заключению смерть наступила в результате удара тупым предметом ограниченной площади. Докладывайте. Пока ничего определенного, товарищ майор. Возможно, старушку задели краем бампера. Скончалась на месте. Хотя ни следов резкого торможения, ни волочения тела. Следы крови только возле нее. Кто первым обнаружил? Вон тот шофер. Работает в цирке, фамилия Кадыров. Он и позвонил в милицию. Участкового вызвали? Так точно, час назад, но его пока нет. Идите, узнайте, почему его нет. Слушаюсь. Что у тебя? Погибший лет 75-80. Смерть наступила 3-4 часа тому назад. То есть где-то около 4-5 часов утра. Так. Эксперт говорит, причиной смерти является повреждение правой височной части черепа. Повреждение нанесено твердым тупым предметом ограниченной площади. Им могла быть выступающая часть машины, камень, обух топора и тому подобное. Все? Пока все. Немного. Товарищ майор, участковый старший лейтенант Абдулаев по вашему вызову прибыл. Где вы были, товарищ Абдулаев? За вами послали час назад. Извините, товарищ майор. Меня не было дома, я был на взломе. Какой еще взлом? У нас кишлаки у одной женщины взломали дверь. Это не оправдание. Извините, товарищ майор. Нами обнаружен труп. Старушка, скорее всего, местная, в ее возрасте далеко от дома не уходят. Идемте, может, опознаете. Товарищ майор. Да. Та самая.
Кто? Халима Апа Маликова, у которой дверь взломали. Неделю назад у нее муж умер, а теперь вот сама. Товарищ майор, может, вы сами съездите к нам в Кишлак, осмотрите дом? Поехали. Надо взглянуть. Давайте уточним еще раз. Я же вам говорил, еду по дороге, смотрю, человек машет, шофер. Но мы так часто друг другу помогаем. Остановился, смотрю, старушка на дороге лежит. Здесь? Ну, я их оставил, а сам побежал вас вызывать. Вот, в принципе, так и было. Ваше имя Равшан Кадыров? Да. Работаете в цирке? Да. Понятно. Возможно, вы нам скоро понадобитесь, а пока можете ехать. До свидания. До свидания. Ты не узнал моего каравана? Я не скажу этого. А что же ты скажешь? Аллах скоро призовет вас. Так неужели ваши богатства достанутся оборванцам? А кто же, по-твоему, должен воспользоваться моими сокровищами, всем моим золотом? Ты? Да, я. Я молод. Ты посмотри. Великий Бэк! Какой он умный. Великий Бэк! Красный Оскар заняли перевал. Дороги перекрыты. Это все из-за тебя, поганый шакал. Это не шакал. Да-да, это мой сын Али, так что повежливей с ним. Что ж, благородный Али, пожалуй, ты прав. Я отдам тебе то, что ты пытался отобрать силой. Подойди ближе, благородный Али. Прекрасная поза. Какой хороший сын. Встань, благородный Али. Сатар, развяжи ему руки и отведи к джигитам. Оставьте меня одного. Товарищ майор, взлом двери произведен человеком большой физической силой. Да-да. Заходите. А что здесь красть? Не понимаю. Ну и воздух здесь. Капитан, пожалуйста, очень прошу, откройте окно. Только осторожнее, не наступайте на осколки. Постараюсь ничего не задеть, товарищ майор. Сатар Ака здесь долгие годы лежал, парализованный. Свидетели здесь? Здесь? Понятые тоже здесь? Да, товарищ майор. Капитан, я думаю, здесь вам работы хватит. Сергей Петрович, приступайте к осмотру. А мы пойдем опросим свидетелей. Идемте, товарищ Абдулаев. Здравствуйте, Добрый товарищ день. следователь. Здравствуйте. Меня тоже Здравствуйте. позвали. Может, чем помогу? Прошу. Мы готовы отвечать. Спрашивайте. И кто к ним полез? У нас в Кишлаке давно такого не было. А у вас здесь из посторонних никого не было? Ну, родственники, знакомые. Никто не приходил? Нам сейчас все важно. Вот я смотрю, очень любопытный ты человек. У Халимы Апы есть племянник. Его зовут Акбар. А я помню. Это тот, что приезжал на похороны Сатара Ака. Не перебивай, а то я забуду, с чего начал говорить. Не волнуйся, не волнуйся. Что вы мне мешаете? Вот этот Акбар давно не был у нас в Кишлаке, а Халима Апа ждала его. Так. Она жила совсем одна. Да. И если знаете, недавно мужа похоронила. Вот на днях. Смотрю, подъехал ее племянник. Так. А ты знаешь, где я живу? Не знаешь? Не знаю. Я живу вон в том доме. Видите? У большой чинары. И вот я смотрю, входит через эту калитку детина с длинными волосами. Акбар. А я вот через этот дувал подкрался, смотрю и слушаю. Меня не видели.
Они о деньгах разговаривали. То громко, то тихо, то совсем шепотом. Потом открывается калитка. Выходит Акбар и кричит на всю улицу. А что кричит? Больше моей ноги не будет здесь! Старая скряга пожалела денег? Он так и сказал, старая скряга? Тогда я повернулся и ушел. Значит, они поссорились. Выходит так, сынок. Так. А больше никого не было, кроме племянника? Нет, мы не видели. Да и какие деньги? У Халимапы, кроме дешевых сережек и кусочка серебра, она на шее носила, ничего не было. Какой кусочек серебра? Небольшой кусочек серебра. В форме полумесяца, весь исцарапанный. А помните, у Сатарака тоже кусочек серебра? Точно, точно, вспомнил. У Сатарака тоже вот такой кусочек серебра висел на веревочке, на шее. Товарищ майор. Ну, что у тебя? Есть отпечатки пальцев. Молодец. В картотеку. Срочно. Слушаюсь. Вы звали, Великий Бек? Садитесь. Слушаем, Великий Бек. Есть важное поручение для вас. Итак, возьмете мои драгоценности и благородного Али, и на рассвете отправитесь в горы. Теперь смотрите. Вот ваш путь. Чтобы избавить вас от искушения перегрызть друг другу глотки, я разделил ее на две части. Завтра, после утреннего намаза, ты, Сатар, завяжешь Юсуфу глаза и станешь проводником. Послезавтра ты, Юсуф, сделаешь то же самое. В конце вашего пути возникнет пещера. Оставите там сокровища и благородного Али, а вход в пещеру замуруете. Я не ослышался. Замуровать вашего сына? Ты не ослышался, Юсуф-джан. Я обещал Али, что он будет иметь то, из-за чего он поднял руку на родного отца. Я сдержу свое слово. Ты уже здесь? Здравствуйте, Фарид Ахмедович. Здравствуй, дорогой Али. Как дела? Спасибо. К сожалению, я не был на инструктаже. Дело очень серьезное, поэтому я искал тебя. Я слушаю. Человек, которого вы должны брать, довольно опасен. Дело серьезное. Нас проинструктировали уже об этом. Кстати, мы и до этого занимались серьезными, товарищ майор. Товарищ майор, Акбар часто ходит мимо кафе Сагдиана. Так-так. А за кафе Сагдиана есть старая улица. Может быть, там его возьмем? Это идея. Ну что ж, действуй. Хорошо. Только осторожно. Все ясно? А вот и ребята. Здравия желаю, товарищ майор. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну что, может, чайку выпьем? Только чай и ничего другого? Можно и кофе с молоком. Конечно. Пойдемте. Рахманов Акбар. 1957 года рождения. Рост 190 сантиметров. Волосы темные, глаза светлые. Был судим за драку. Досрочно освобожден. Имеет первый разряд по боксу. Вспыльчивый. При задержании может оказать сопротивление.
Здравствуй, дорогой. Привет. Слушай, у нас сегодня вечер молодежи. Акбар, пойдем на 5 минут. Ну, всего на 5 минут. если только на 5 минут. Ну, ладно, что Седьмой. Я второй. Тут какая-то общительная компания затащила объект в кафе Сагдиана. Прием. Я все понял. Нам только не хватает этой общительной компании. Приказ взять сегодня. Задача. Может, перенести на завтра? А может, он вошел туда ненадолго? Остается кафе Сагдиана и только там. Но запрещено же брать в общественных местах. Я помню об этом. А если по-умному? Пошли. Здравствуйте. Здравствуйте. А где ж старикашка? Был тут такой маленький. А, тот, он вышел пообедать, просил его подменить, да? Ну, передай ему привет. Одевайтесь. Вы арестованы. Что такое? Сейчас вам предъявят постановление на арест. Проходите. Дайте его! Уйдите все! Акбар Рахманов! В чем дело? Спокойно! Вы арестованы. В чем дело? Пойдемте с нами, там разберемся. Только без глупостей. Иди. Юсуф, пусть он идет первым. Иди, говорят. Ну давай, благородный Али. Давай. Иди. Что, струсил? Полезай. Иди. Шакал. Мусульмане, я же сорвусь. Не сорвешься. Он сорвется. Собаки, собачья смерть. Полезай, Сатар. Выполним приказ Бека. Доведем его до места. Полезай. Держись, благородный Али. Слава Аллаху. Холодная? Ну, вставай. Мусульмане, вы думаете, Гаибек пощадит вас, когда вы вернетесь? Отпустите меня, а сокровища делите между собой. Хватит и вам, и вашим правнукам. Заткнись, или отсеку плетью твой язык. Послушайте, мусульмане, я предлагаю лучшее, будьте благоразумны. Иди, шакал. Пошли. На родного отца руку поднял. Иди, говорят. Проходи, чего встал. Иди. Быстрей. Благородный. Быстрей. Крепче держись. Мне больно.
узнаете? Ну, еще бы не узнать. Гражданин Рахманов, в кишлаке Чербет живут ваши родственники. Халима и Сатар Маликовы, верно? Не совсем так. В каком смысле? Ну, в том, что и да, и нет. Точнее, пожалуйста. Дядюшку Сатара мы на днях похоронили. А что? Гражданин Рахманов, вспомните, где вы провели сегодняшнюю ночь. У своей сестры. У Таджинисо в цирковой гостинице. Это точно? Абсолютно точно. Хоп! Вот так, понятно? Руку выше, руку выше. Так. Удар сильнее. Сильнее. Хорошо. Хорошо. Так. Хорошо. Все нормально? Да, спинку держи. Ближе. Поклон, изумруд. Браво, мой мальчик. Хорошо, хорошо. Хорошо, Изумруд. хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Хорошо, изумруд, молодчина. Вы Фархад Баратов? Извините. Давай, давай. Следователь Азизов. Мне надо с вами поговорить. Ну что, присядем? Пожалуйста. Значит, вы работаете в конном аттракционе Таджинисо Рахмановой? Помощником. По-цирковому называется берейтером. Так, и живете в цирковой гостинице? Как все, да. Скажите, Фархад, сегодня ночью, я имею в виду прошедшую ночь, никто из посторонних в гостинице не ночевал? Я же не слежу. Может быть, кому-нибудь знакомый и приходила. Нет, я не об этом. В номере Таджинисо никого не было? Нет. Это точно? А ее брат, Акбар, вы его знаете? Я видел несколько раз, но он никогда не оставался. Значит, вы утверждаете? Утверждаю. А откуда у вас такая уверенность? Вы знаете, товарищ следователь, есть вопросы. Ну, извините. Ничего. Спасибо вам. Но главное вы сказали. Брат не ночевал. До свидания. Всего доброго. Итак, я спрашиваю у вас, когда вы были у Халимы Апы в последний раз? Как когда? На поминках. Ну, еще раз как ты заходил. А что случилось? Это когда вы с ней поссорились? Из-за денег. А в чем дело? Ее убили. Что? Убита она. Вот акт экспертизы. Это заключение эксперта. Это CD. Это следы ваших пальцев, обнаруженных на пиале. Мы взяли их в день убийства Халимы Апы. А вот это дактилокарта Рахманова Акбара. Наука, брат. Но... Вот ведь какой цирк получается, гражданин Рахманов. Итак, с какой целью вы проникли в ночь с 23 на 24 не в номер к своей сестре Таджинисо, а в дом Халимы Апы? Вы что-то опять путаете, гражданин начальник. Сколько раз вам говорить, что я в ночь с 23 на 24 ночевал у своей сестры, у Таджинисо, в гостинице. Неужели непонятно? Юсуф, знаешь, когда мы вернемся, и Бек спросит, какую я хочу награду, я попрошу твою голову. Думаешь, я не догадываюсь, какая мысль точит твою подлую душонку? Ну-ну, говори. Я слушаю, Юсуфджан. Помни, собака на каждом повороте тропы. За нами следует еще чей-то глаз. Может быть,
быть, вот этот Беркут тоже послан самим Гайбеком. О, Аллах. Один амулет носила тетушка, второй появился не так давно. Сатар Ака откуда-то привез. Это очень важно. А как амулеты к нему попали? Я не знаю. А где амулет Сатар Ака? В доме его не нашли. Его там нет, Сатар Ака с ним похоронен. Таджинисо! У изумруда что-то с передней левой ногой. Дотронуться не дает. Спроси у берейтеров, что случилось. А где Равшан? Он уехал на конзавод. Будет вечером. Еще вопрос. Когда навещал вас последний раз брат Акбар? Только вчера переночевал у меня. А что? Что случилось? Нет, ничего. А кто-нибудь может подтвердить, что ваш брат переночевал у вас? Мои берейтеры, Фархат и Равшан. Они могут подтвердить, вчера после премьеры мы были все вместе. Фархат Баратов утверждает, что брат у вас не ночевал. В конце концов, можете спросить самого Акбара. Пожалуй, но прежде я расспрошу второго берейтера. Скажите, а почему вашего коня зовут Изумруд? Изумруд – зеленый камень. Это имеет отношение к следствию? Нет, нет. Это чисто познавательно. В цирке кличка коня не зависит ни от цвета, ни от масти. Мой Изумруд – конь на редкость умный, спокойный. Я его очень люблю. Да. Ну, спасибо вам за все. Если выберу время, обязательно посмотрю ваш конный аттракцион. Буду Извините, рада. Всего доброго. До свидания. До свидания. Эх, Юсуф, как жаль, что Бек приказал вернуться нам обоим. Твое счастье, что Сатар чтит приказы повелителя. Получай, собака! Живее! Брахман, живее, живее! И у меня из головы не выходит этот амулет. Хоть и говорят пустяковину обнищавших стариков. Давай, капитан, обмозгуем все поподробнее. Еще на шоссе мне кое-что показалось подозрительным. Вскрытие установило большую потерю крови у старушки. А на шоссе, как ты помнишь, всего 2 пятна величиной с ладонь. Значит, ты думаешь, ее перенесли на дорогу? Думаю. И еще Таджинисо. Что Таджинисо? Ну, докладывай, капитан. Смелые, решительные, сильные. И как о человеке самые добрые отзывы. Чего не скажешь о ее родном брате. А ведь он когда-то был неплохим парнем. Отличные характеристики из армии. Я лично справки наводил. Но потом вдруг одна драка, другая, а теперь вот убийство. Пока это, естественно, подозрение, но возвращаясь к Таджинисо... Шухрат, ты и ее подозреваешь? Я полагаю, что у нас сейчас больше вопросов, чем ответов. Вопросов, пожалуй, больше. Вот давай подумаем, что искал Акбар Рахманов у бедных стариков. Несчастный случай на шоссе или это убийство? И Таджинисо, не соучастница ли она? Может, пытается выгородить своего брата Акбара? А про него я так скажу. Волку святую книгу читали, а он говорит, давайте скорее, а то стадо уйдет. Подожди. Когда кончается дневное представление? Через 30-35 минут. Так вот,
допросишь Равшана Кадырова, и все станет ясно. И с Таджанисо, и с Акбаром, и со всеми остальными. Прошу, заходите, благородный Али. Пошел! На, держи свои сокровища, все твое. Юсуф! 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 Собака! Много! Много стреляй! Отпусти! Чуть не задушил! На, держи отцовский подарок! Пошли, Юсуф! Шакалы. Все в руках Аллаха, благородный Али. Каждому свое. От судьбы не уйдешь. Пошли, Юсуф, темнеет. К реке! Всем отходить к реке! Шакалы! Шакалы! Поехали, Мирзо. А куда ехать, товарищ майор? Поехали в спортзал. Есть спортзал. Прием выполняешь пока не важно. Надо заниматься. На кладбище был? На старике амулета нет.
Хорошо смотрел? В могиле не так много места. Кто-то нас опередил. Начнем? Руслан, позанимайся еще с кем-нибудь. Не доводишь прием до конца. Это вы не доводите, товарищ майор. Я? Ага. Ну, держись. Ну что, убедил, надеюсь? Позанимайся еще. И не меньше получаса. Понятно? Здравия желаю, товарищ майор. Здравствуй. Хорошо, что ты пришел. Здрасте. Добрый день. Здравствуйте. Появились новые обстоятельства. Судя по данным вскрытия, Халима Маликова убита где-то в другом месте и подброшена на шоссе, понимаешь? Сымитировано дорожно-транспортное происшествие. Так вот, твоя первая задача – найти это место. Дай записную книжку. Прошу. Вот смотри. Это кишлак. Вот единственная дорога к шоссе. Значит, убийство могло произойти только на этой дороге или в непосредственной близости от этого места. Там может быть высохшее пятно крови, могут быть следы автомобильных протекторов. Там, может, найдете и амулет убитой. Так. Далее. Перевозя ее на место, где она была найдена, ей должны были замотать разбитую голову какой-то тканью. Понятно. Так вот, эту ткань вы обязательно постарайтесь найти. Понятно? Так точно. Вопросы есть? Никак нет. Тогда действуй. Разрешите выполнять? Ступай. Есть. Эй! Эй! Где Равшан? Не знаю. Ну, где он может быть? Может быть, в конюшне? Он же помешан на лошадях. Я была в малой конюшне. Его там нет. Пошел куда-нибудь поужинать. Ужинать пошел. Ему не ужинать надо. Ему надо пойти к следователю и сказать, что Акбар у меня ночевал. Равшан знает, он видел брата. Ты передай ему, что сегодня мы номер отработаем сами. Слышишь? Не переживай так. Твой брат ни в чем не виноват, верно? Застегни. Не знаю, что бы со мной было, если не ты. Выше голову, девочка моя. Я ведь тоже переживаю, тоже беспокоюсь. 10 минут осталось до выхода. Не волнуйся, тебе нужно привести себя в порядок. И помни, что я с тобой. Всегда. Выступают воздушные гимнасты Назаровы. Ой, ты мой хороший. Да. Ой. Равшан, ну что такое? Иди скорее. Даю Иду, Феде иду. звонок. Иду. Сейчас я к вам вернусь.
Здравствуйте. Пожалуйста, идите. Сними. Гражданин Рахманов, вам знакома эта дверь? Да, конечно. Войдите в нее. Она закрыта. А вы войдите. Ну, дайте ключ, я открою и войду. Входите, вам говорят. Входите. Граждане понятые, вы присутствуете при следственном эксперименте в целях проверки возможностей у подозреваемого Рахманова. Я так и знал. Когда началась эта дурацкая шутка с запертой дверью, что увижу здесь именно вас, товарищ майор. Ну, здравствуйте. Кто много знает, чаще ошибается. В данном случае я не ошибся. Смотря с какой точки зрения на это смотреть. Ты же за деньгами приходил сюда. Взломал дверь, а брать нечего. За давностью лет поистлели. Покойный дядюшка Сатар любил говорить, чем кому-то одолжить, лучше в угол положить. Вот и откладывал хитрец. А говорил, что за душой нет ни рубля. Тут все видно без экспертизы. Взлом идентичен первому, плюс отпечатки. И то, что гражданин Рахманов уже проходил по делу за участие в драке. Дело можно передавать в суд. Чего ты медлишь, я не пойму тебя. Все это было бы правильно, гражданин оперуполномоченный, если бы у меня не было такой смешной штучки, как алиби. Той самой ночью я, к вашему огорчению, ночевал у своей сестры. А вас я не первый раз прошу побеседовать с помощниками Таджинисо. Я беседовал. Не верю. Иначе бы меня здесь не было. Я говорил с Фархадом. Он утверждает, что тебя у Таджинисо той ночью не было. Ложь. А вы неплохой артист, гражданин Рахманов. Но у нас не академический театр и не оперетта. Вы прекрасно знаете, что чистосердечное признание могло бы, между прочим, облегчить вашу вину. Чистосердечное признание облегчает вину, но увеличивает срок. Не был я здесь. Глупо, глупо, подумайте, Рахманов. Не глупее разговора об отпечатках. Из той пиалы я пил чай на поминках. Из пиалок чай пили все, однако других отпечатков нет. Только ваши. Может, тетушка специально оставила ваши отпечатки нам на память? Как это можно объяснить? Курите. В этом доме я не курю. Моя тетушка не выносила табачного дыма. Разрешите, я выйду? Да-да, конечно. Спасибо вам большое. Извините за беспокойство. До свидания, сынок. А ты чего улыбаешься? Лучше умереть от большой ноши, сказал муравей, кусая большой палец ноги, наступившего на него. Подкинь спички, участковый. Держи. Хафиз Ака! Ага. Вы мне завтра еще понадобитесь. Заходите в любое время. Спасибо. Извини, участковый. Что такое? Не стрелять по машинам!
Сержант, немедленно свяжитесь по рации со всеми постами ГАИ. Есть, товарищ майор. Внимание, внимание! Я Беркут. Ориентировка постам ГАИ. 2-му, 7-му, 4-му. Всем патрульным машинам. В белой «Волге» с оторванной дверцей опасный преступник. Машина следует в направлении ваших постов. Принять меры к задержанию. Беркут, Беркут, я 2-й, понял вас. Беркут, я 4-й, вас понял. Горит, товарищ майор, а? Без паники. Держи руль крепче. Быстрее! Ну быстрее, Махмуд! Беркут, Беркут, я 7-й. К приему готовы. Вас понял. Что ты наделал? Поворот не вписался. Не вписался в поворот. Бегом! За мной! И этот не вписался. Этот вписался. Товарищ майор, вас срочно вызывают по рации. Сейчас. Фарид, тебя вызывают к рации. Да, иду. Наверное, что-нибудь серьезное. Пожалуйста. Да-да, слушаю. Товарищ майор, только что получена телефонограмма из цирка. При загадочных обстоятельствах погиб берейтер Равшан Кадыров. Исходная версия. Удар тяжелым предметом по голове. Что? Опять убийство? Значит, существует и действует еще одно лицо. Или группа лиц. А моя версия о сопричастности Тоджанисо. Мне сейчас надо в цирк. А версии потом будем строить. Товарищ водитель, вам придется подождать еще немного. Помогите, пожалуйста. Что случилось? Что с вами? Угнали мою машину. Угнали В машине машину? деньги были, деньги. Деньги? Да. Кто угнал? Кто? Один парень. Высокий. Высокий? Мокрый, в потертых джинсах. Да. Подождите. 1 минуту. Алло? Алло, 5-й? Докладывает 12-й. Да нет, не 2-й. Днем была ориентировка майора Азизова. Верно, о бежавшем преступнике. Потом был отбой, когда он погиб. Ну и что? Как ну и что? Здесь у меня гражданин... Как ваша фамилия? Ташматов Анвар, 32 года, 7 детей имею. Помогите, Хватит, пожалуйста. хватит. У Это меня не там вам. деньги лежали. Так вот, гражданин Ташматов говорит, что человек с приметами преступника угнал его машину. Когда это было? Полчаса назад. В сторону города угнал. Так, номер машины. 1313 СБС. СБС 1313. Да, да, Руслан, это он. Только он мог выкинуть подобное с горящей машиной и остаться в живых. Теперь, слушай внимательно. Судя по времени угона, преступник в городе. Поэтому установите наблюдение за цирком, гостиницей и домом Рахманова. Брать живым. Обязательно, ты слышишь меня? Руслан, взять живым, не применять оружие. И еще, капитан, запросите-ка там все, что известно о Сатаре Маликове, 1903 года рождения, уроженца Гарма, выехавшего из Душанбе примерно в сентябре-октябре 1984 года. Да, я бы никогда тебе не продал свой амулет, Сатарджан. Но мне необходимо женить моего старшего внука. Вот, держи 2-ю половину пути
сокровищем Гаибека. Уже внуки и правнуки подросли. Всем нужны деньги на черный день. Счастливо, Сатарджан. Не забудь пригласить на свадьбу. Не забуду, Сатарджан. Не забуду. Ты всегда был глупцом, Юсуф. Шакал! И время тебя не исправило, Юсуф. О, Аллах, дай мне сил теперь, чтобы добраться по этим тропкам к сокровищам. Здравствуйте, дедушка. Внучек, заходи. Спокойнее. Оставьте нас одних. Заходи. Только я вас очень прошу, не более 2 минут. Все ушли, дедушка. Назовите. Назовите этого человека, который вас... Меня пытался убить человек по имени Сатар, чтобы завладеть серебряным амулетом. Помнишь мой амулет, который я носил? Помню, дедушка. На нем было что-то нацарапано. Если соединить 2 пластинки, то соединяются 2 тропы, ведущие к замурованной пещере в Чербулаке, в которой хранятся несметные сокровища Гаибека. Где искать этого подлеца? Адрес, где он живет, дедушка? Это трудно. Мы всю жизнь скрывались друг от друга. Я знаю только, что у него есть внучка, Таджинисо. Цирк! Алло! Алло, это цирк, алло! Алло, мне, пожалуйста, Таджинисо! Алло! Где ты нашел этот халат? За кишлаком. Возле Арыка. Вот он. Хорошо, молодец. Что экспертиза? Экспертиза подтверждает обширные следы крови. По группе совпадают с кровью Халимы Маликовой. Но при тщательном осмотре обнаружен уже высохшие капли конского пота. Так, за халат спасибо. Амулет искали? Искали, не нашли. Из-под земли достать мне этот амулет. Зачем тебе нужен Ясно? этот амулет? Это может быть еще одна зацепка. Не думаю. Товарищ майор. Да. Только что сообщили, Рахманова видели у цирка. Район уже оцепляют. Значит, нашелся. Цирк, Таджинисо. Вот и выстроилась версия. Тихо, сестричка. Сейчас не до объяснений, потом все узнаешь. Ясно? Пошли. Алле, ребята, молодцы! Быстрей! Алле, молодцы! Таким образом, версия, что старушка была сбита каким-то автомобилем, категорически отпадает. Я просмотрел таблицы габаритов машин.
Старушка при ее даже небольшом росте должна была нагнуться и подставить голову под бампер грузовика. Здравствуйте. Да, в таком возрасте кончать жизнь самоубийством, а это расценивалось бы именно так? Что полностью исключается. Она была человеком набожным, по словам свидетелей, и не могла этого сделать. Куда нам пройти? Туда, пожалуйста. Странно. Что происходит? Товарищ майор, Таджинисо привязано к стулу, а дверь закрыта. Брахман, спокойно. Спокойно. Не волнуйся, малыш. Спокойно. Ну вот, молодец. Не волнуйся, не волнуйся. Фархад, вот я и пришел. Вижу, Акбар. Что скажешь? Посмотри-ка, что у меня есть. Значит, ты сейчас пойдешь со мной, Фархад, и все расскажешь. Я не хочу возвращаться в тюрьму, у меня совершенно другие планы. Что ты хочешь, чтобы я рассказал тебе? А ты все расскажешь. Как взломал дверь у моей тетушки, как подбросил пиалу, из которой я пил. Сколько знал тебя, но не знал, что ты такой подлец. У тебя бред, Акбар. Ты сейчас наплел на меня столько небылиц. Тебя послушать, так я вообще бандит с большой дороги. Что ты, Акбар? Не увиливай. Я теперь догадываюсь, откуда ты взялся на мою голову. Тогда в ресторане подсел к нам. Хочу работать в цирке. Мечтаю работать. С Таджинисо. Ах ты, сволочь. А ну-ка, иди быстро. Иди, все расскажешь майору. Я готов вам поверить. Взгляните. Знакома вам вот эта вещь? Постойте. Это халат Фархада Баратова. А что с ним случилось? Скажите, в то утро, когда погибла Халима Маликова, кто гонял лошадей к реке? Фархад, может быть, объясните, что с ним произошло? С ним ничего. Пошли. Ты чувствуешь? Да. Когда от вас ушел ваш брат? Приблизительно минут 15 назад. И Ну? он взял оружие. Что? Какое оружие? Ну, мой наган, из которого я стреляю на арене. Черт побери, этого еще не хватало. Он ищет того же, кого ищем мы. Вот так-то, гад! Получи! На! Решил сдать меня милиции. Оба! Оба! Получи! Гадин!
ворота! Ломайте, там ведь лошади! Лошади сгорят! Акбар! Акбар! Где ты? Я здесь. Здесь. Все сюда! Так, Акбар, зачем ты убежал от нас? Надо было действовать сообща. Я хотел сам. Ну, вставай. Хотел как лучше. Вставай. Что такое, товарищ майор? Вставай, поднимите. Помогите же мне. Ну, соберись силами. Поднимайте, поднимайте его. Человек горит! Помогите! Быстрей! Огонь, быстрее несите! Огонь надо снять! Быстрей! Спокойно! Что у тебя? Преступник ушел. Москвич 9715 СБД. Что будем делать? Лошадей выводите! Скорее, скорее! Езжай немедленно. Подними всех. Вертолет. Предупредить все посты ГАИ. Задержать его надо любым путем. Быстро. Поезжай. Спокойно. Спокойно, Брахман. Ну, пошел. Пошел, Брахман. Внимание, внимание! Всем стационарным радиостанциям и патрульным постам. Я Буря. Я Буря. Разыскивается автомашина марки «Москвич» белого цвета, госномер 9715 СБД. За рулем опасный преступник, возможно, вооружен. Оперативно-следственная группа на выезд. Повторяю, всем. Я Буря. Разыскивается автомашина марки «Москвич» белого цвета, госномер 9715 СБД. За рулем опасный преступник, возможно, вооружен. Принять необходимые меры к задержанию. Повторяю, я Буря. Я Буря. Товарищ майор, передаем сведения согласно вашему запросу. Первое. Интересующий вас Гайбек был известен как знаток и собиратель драгоценных камней. Исчез из Бухары накануне штурма города восставшим народом. В бою с частями Туркестанского фронта был убит в районе реки Сухроб. Второе. В архиве 3-й городской больницы в истории Юсуфа Багирова, служившего в свое время у Гайбека вместе с Сатаром Маликовым, имеется запись. Ну? За 10 минут до смерти по его просьбе к нему был допущен внук. Внука звали Фархад Баратов? Так точно, товарищ майор. Что-нибудь новенькое? Скорее дополняющее. 2 половины серебряной пластины сейчас в руках у Фархада Баратова. И, судя по всему, он мчится к цели. Поэтому прошу всех повышенное внимание. Да, кстати, версия с Акбаром тогда тебе показалась, ну, не совсем совершенной, что ли? Понимаешь, мне твой эксперимент со взломом не понравился. Как мой? Твой эксперимент? Ну, наш. Товарищ майор, у развилки дороги номер 5 вижу белый москвич. Вон, смотрите. Беркут, я Сова. Вы меня слышите? Разрешите вступить в контакт с преступником. Сова, я Беркут. Разрешаю. Будь осторожен, Виктор. Слушаюсь. Водитель машины 9715 СБД, остановитесь! Повторяю, водитель машины 9715 СБД, остановитесь! Прижмитесь к обочине!
Саша, вон там внизу зеленый пятачок, видишь? Давай туда. Опасно, но рискнуть можно. Рискуй, Саша. Рискуй. Слушаюсь, товарищ майор. Встать, Баратов. Вы, кажется, держали путь к этой пещере, Фархад Баратов. Что ж, любуйтесь вашими сокровищами. Возьми под конвой этого следопыта. Вот так иной раз и бывает. Хитрец думает, что перехитрил всех, а сам оказывается в дураках. Да, обманул тебя дед парень. Попался ты в капкан. Вставай. Наби, помоги мне. Поздравляю, сестричка. Спасибо, Ты умница. Аркар. Вас приветствуют джигиты солнечного Таджикистана под руководством Таджинисо Рахмановой.